Друзья, всем привет! С вами Кирилл Хатабович. И сегодня мы будем говорить о натяжных потолках. Чтобы вы понимали, я никогда в жизни не занимался ни каллиграфией, ни натяжными потолками. Но сегодня мне посчастливилось принимать участие в монтаже натяжных потолков. Просто из того, что надо было помогать, чтобы это сделать сегодня, чтобы это сделать быстро. Натяжной потолок был очень сложный. Ребята, которые монтажники, они говорили, никогда в жизни по такой сложности не делали. Ну, то, в общем, чтобы вы понимали, здесь на стенах натянуты баннеры, просто они закрашенные баннеры. И их стоят такие швеллера, вот палки, как, может, видели у нас склады. И вот между этих палок приходилось в некоторых местах прибивать доски, в некоторых местах приходилось варить сваркой. Вот. Ну, в общем, можете посмотреть этот монтаж. Он длился весь день. Для вас он будет немного, конечно, меньше, чем весь день. Но буду рад, если досмотрите до конца. Подпишитесь на меня, поставите лайк. Вообще здесь будет скоро очень крутая студия, установочная студия стекол с электротонировкой. Также будет оклейка, шумоизоляция, ну по тачкам все дела. Я начал снимать, вести свой блог. У меня блог есть про переезд в Москву. Короче, суть в чем. Сейчас мы здесь уже доделаем ремонт. И скоро сюда будут заезжать самые крутые тачки. Ставите самую крутую электротонировку. Потом будут оклеивать самую крутую пленку. Короче, все самое наилучшее здесь, потому что все сделано этими руками. Вот, ребят, также полезен мой канал будет для тех, кто собирается переехать в Москву, либо переехал в Москву, либо, короче, вам будет полезен мой канал. Подписывайтесь, смотрите, здесь много крутого контента будет, много полезного контента. Вот. Ну, по поводу переезда в Москву, серьезно, я сам месяц назад приехал в Москву, решился на такой шаг. Кто смотрел предыдущие видео, знает, что у меня там и семья в Краснодаре есть, и я здесь пока один вытягиваю, не планирую их привезти сюда. Вот, поэтому подписывайтесь на меня, следите. Я подскажу вам, кстати, где здесь обмануть вас могут, кинуть. В Москве это практикуется очень хорошо, на каждом шагу здесь кидают, обманывают, поэтому вам будет интересно узнать, особенно если вы только приехали сюда. Те, кто здесь уже живет, они, конечно, знают, все это прожили, а те, кто собирается, вот, для вас будет годная информация. Ну, а для местных годная информация — это то, что у нас здесь будет, ребята, так что тоже ждите. Ну и сейчас что, погнали по натяжным потолкам, покажу вам, как это делается. Сам сегодня увидел, охуел. Ситуация с натягиванием потолка немного усложнилась. У нас здесь просто натянут баннер, и посередине не к чему закрепиться, получается. Здесь есть балки, между ними можно к ним закрепиться, а вот тут проблема. И там с воротами тоже проблема, нужно к чему-то крепиться. Ну а что-то думать. Там можно положить ее, наверное, наверх. Да, вот это сдвинуть. Я, походу, зайцев нахватался правым глазом.
Печет зрачок. Только что вышел из бокса, заходил светло, вышел ночью уже, хотя 17 часов, 5 часов вечера, и снег пошел. Такая погодка, не ахти. Навалит опять, наверное, за ночь. Ну, не вытирается ни хрена. Припалил, наверное. Бля, ну мне нравится, как я стены разрисовал, конечно. Меня таскает тут нормально. А? Подогреть? Уже жарко солнце, да? Тепленько, да, уже? А что, давай возьмем еще бабушку, так погреем. У вас бомба. И у нас тоже, да, и клёвый. Мак-бомба, пожалуйста. Дуэт, можешь себя отключать. Себя отключать.